Останнім часом в засобах масової інформації обговорюється питання щодо позову президента фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лєбідєва до журналістки інтернет-видання Новий регіон. Як повідомлялося раніше, судове засідання було перенесено на 22 березня поточного року. Ситуацію прокоментував віце-президент фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Віталій Рожманов. Після офіційного обнародування через средства масової інформації висказування журналіста Васьковського. о том, что она не является автором того материала, который был размещен на сайте, 20, на сайте «Новый регион» 23 января 2013 года и в связи с размещением которого был заявлен иск Лебедева Павла Валентиновича, а также после подтверждения данных высказываний Восковского представителями администрации сайта «Новый регион» в части того, что данная информация подверглась регуляционной правке, Лебедев Павел Валентинович дал поручение своим помощникам, адвокату, провести проверку по поводу корректности подачи иска в тех формулировках и к тем лицам, которым он был предъявлен. А также принял решение просить суд прекратить судебное дело в отношении журналиста Васьковской. Соответствующее заявление будет направлено в суд в ближайшие дни. Лебедев Павел с уважением относится к представителям четвертой власти, но в свою очередь настаивает на необходимости размещения объективной, достоверной непроверенной информации о деятельности политиков любого уровня, ранга и политической принадлежности, так как распространение недостоверной информации в отношении деятельности отдельных представителей власти может наносить вред в целом институтам государственного управления, подрывать доверие граждан к власти. По результатам изучения сложившейся ситуации, по некорректному освещению деятельности Фонда социально-экономического развития и его президента, с учетом позиции информационного агентства ⁇ Новый регион ⁇ будут сделаны выводы и принято соответствующее правовое решение.